Мы играли со всеми прибалтийскими командами Латвия, Литва, Эстония. Литва – наши соперники, и я имею в виду на Европе сейчас, поэтому, собственно говоря, мы попытались не показывать все свои заготовки и, собственно говоря, проиграли этой команде немного. Вот, и тем не менее, надеемся, что это будет наша первая игра с командой Литвы на чемпионате Европы. И я надеюсь, что мы сможем проявить себя значительно лучше, чем на этом турнире что касается других команд, с Латвии была первая игра и сложилось достаточно сложно. мы отпустили в самом начале, то есть проиграли достаточное количество очков, которые потом просто не успели отыграть. А с командой Эстонии, которая достаточно сильная, они обыграли э, литовскую сборную э, команду, и, собственно говоря, нам удалось их обыграть тоже. У нас получилось четвертое место, но по закрутке. То есть, э, в принципе, э, кроме Латвии, все команды проиграли, э, скажем так, по две игры. Команды сильные. Слабых команд уже нет. Более того, стерлась грань между дивизионами А и Б. Ну, относительно стерлась. То есть команды провели серьезную подготовку. И каждая команда, которая едет на чемпионат Европы, конечно же, хочет победить. Мы не исключение. Мы тоже сделаем все возможное для того, чтобы, скажем так, защитить цвета нашего флага, нашей страны. Мы настраиваем таким образом девочек и э, готовили на протяжении всего этого времени э, их к тому, чтобы победить. Что из этого выйдет, будет понятно уже э, по итогам соревнований. Вот. И тем не менее мы надеемся, что все будет хорошо. На протяжении э, всей подготовки у нас э, э, было несколько девушек, за которыми, скажем так, мы теперь очень скучаем, в том смысле, что расстаться пришлось из-за травм. Э, травмы э, не сегодняшнего дня, то есть на протяжении длительного периода времени приобретенные. Э, я не буду об этом говорить, и тем не менее, э, собственно говоря, жаль, что я думаю, что их будет не, нам не хватать в команде. Вот. Ну, остальные по силам, э, скажем так, проиграли тем девушкам, которые на сегодняшний день в команде, то есть остались сильнее которые, я надеюсь, готовы бороться и побеждать. Психологическая проблема стоит всегда, даже с опытными игроками достаточно сложно работать в этом отношении, потому что каждая личность, каждая индивидуальность, каждая нужно найти подход. Я надеюсь, что нашему главному тренеру удастся это сделать, потому что это необходимо будет сделать, скажем так, в краткий период времени, в тайм-аутах, перед игрой, во время игры. И тем не менее, я думаю, что нам это удастся. Наши тренировки проходят вообще отлично, у нас очень хорошие тренера и очень хороший коллектив, поэтому мы, ну, у нас есть взаимопонимание, и мы друг друга понимаем, и все у нас выходит. В Латвии мы играли с командой Эстонии, Литвы и Латвии. Мы проиграли Латвии и Литве и выиграли у Эстонии три очка. Все было отлично. Литва будет вашим соперником на чемпионате да. Европы, да? Вы уже знаете, как да, мы знаем, у нас есть своя фишка определенная, которую мы будем использовать на соревнованиях, поэтому мы знаем, как, как и к чему готовиться. По позапрошлому году, когда мы играли своим возрастом 16 мы играли с Германией. Ну, конечно, команда сильная, очень сильная была на тот момент, но я думаю, что мы уже тоже соперниками ими будем достойными, поэтому будет все, ну, видим, как все будет. Нам нужен настрой, самое главное, чтобы у нас был настрой. Так мы команда очень сильная, я думаю, я уверена, потому что мы сильная команда, и мы можем показать там все свои силы. Намного лучше у нас отношения стали между собой, во-первых, и во-вторых, ну, тренировок лучше понимаем. И за нами очень хорошо следят, смотрят, чтобы у нас все было хорошо со здоровьем и также там, в тренировочном процессе. Поэтому все хорошо у нас.